Перед вами новинка системы отопления, пеллетный камин мощностью 10 киловатт. Сверху находится лючок загрузочного люка бункера для пеллет. Дверца камеры горения. В нижней части ящичек для удаления золы. Все предельно просто и понятно. Стенки сделаны из шамотного огнестойкого кирпича. Верхняя решетка, из которой подается теплый воздух. Нижняя заборная решетка, которая забирает воздух, который нагревается в теплообменнике и выходит через верхнюю решетку. С правой стороны камина находится орган управления. Пульт, с помощью которого можно включить либо выключить камин и задать 3 режима работы: высокий, низкий, либо средний. Все предельно просто и понятно. В задней части камина находится отверстие для выхода дымовых газов и отверстие для забора воздуха для горения, а также выключатель сети. Сейчас мы продемонстрируем вам весь процесс от начала загрузки камина до момента его включения. Спасибо. Это стандартная 15-килограммовая упаковка пеллет в мешке. Открываем лючок загрузочного бункера, берем мешок и засыпаем. Полный объем бункера рассчитан как раз на 15 килограмм. Закрываем лючок. А теперь просто нажимаем кнопку включения сети. После чего кнопкой включения камина запускаем его в работу. Вы слышите звук включившегося вентилятора дымососа. Начал крутиться шнек, и в зону горения начали сыпаться пеллеты. По окончании процесса первичной загрузки пеллет включится электрический тен, который изначально разожжет пеллеты. А ты откуда знаешь? Андрей. О.
Это патрубок забора воздуха для горения. Это дымоход. Утилизация тепла в теплообменнике настолько эффективна, что выход дымовых газов даже терпит рука. С верхней решетки пошел теплый воздух.